возьмем Етора как игрока, вряд ли он вокруг него можно собрать команду. Он просто знает, как крипов бить, и все. Пусть он мне зайдет и скажет, где я не прав. Яйца у него большие, так что... Да, я видел. Порядка. Все хуесосы, все бездарности, все уёбки. Если мы даже выйдем как-то на инт, какой смысл на него выходить, если мы играем как... Как хуесосы, если мы играем, какой смысл... Я не понимаю, что делает Ластиллер на этой карте. Я думаю, сам Ластиллер не понимает. Он не может задожить рейджом, блядь, плевок, блядь, в руды. Похуй на игру? Меня практика научила, что нельзя называть Некса хуевым героем. Ну, фулл дисбанда точно не будет. И при этом, ну, Клауд не очень удачно все пока что делают. Еще у меня слэш улетает, черт знает куда, и Стравага. У Айдора все. Да. Чем ДП не стал жать? Вопрос. А, маны нет, понятно. Ну тогда давай до свидания. Даже Равагу не пришлось тратить. Да и маны просто не хватало. Ятера. О, Ятера сейчас закаменеет. А вот оно, единственный вариант сбить ему телепорт. Ятера здесь никуда не уйдет. Было с тиммейтами напряженная типа ситуация и так далее, когда вы типа лузаете по КД. Все равно типа выиграем, можно там слить одну. Человек, в принципе, как существо, всегда ищет какую-то проблему типа... в себе, в других, и это накапливается просто с тиммейтами. Если забыл, то я научил играть на спиле в доту, то есть Айрат со мной в доту. Это кто там еще? Я уже забыл, кого я научил играть. Ятору. Ятору играл с Джаггера, на Джаггере с БФ. Ятору просто горел, что ты на него пиздел. Ну, это тоже возможно. Но я вот просто пожалел, что я тогда ответил насчет Ятора. Как тебе игра Ятора, Кэрри Спирит? Если так вот чисто по памяти, то вроде относительно без ошибок, прям супер пакт. Очень много импакта. Это максимум, что можно было сделать. То есть невозможно было сыграть лучше. Спасибо, папичу. БКБшка нажать, нажимают на нее лотос. БКБшка только сейчас Ятера дерется до конца с Медузой. И пробивает ее, не хватило ДД. Теперь у Клауда проблемы. Клауда тоже загрызли. Байбеков нет, коллапса. Удалили. Ультракил от Джаггернаута. Изи.